Вітаю хлопці, ви на каналі Рибацюга. В общем, що сьогодні в планах? В планах сьогодні твіч Твіч крупних воблерів Нахожуся на річці Сіверський Дінець. Вибрав сьогодні участок, на ньому я не був ні разу, з лодки під з берега був, я там раз є відео на каналі Питався ловити окуня. В общем, чому тут? А тут, тому що тут міляки, перекати. З, з останньої рибалки на воблери я для себе підмітив таку тенденцію, що щука ще стоїть на міляках на перекатах, тобто ще не настільки вода охолола, щоб вона скатувалася десь на більш великі глибини. Тому погнали, не буду затягувати. подивимося, що вийде накавиряти в цей раз. Так, хлопці, коротше, що я вам скажу? Поплав я тут по такого типу бур'яна. миляк, тут така глибина де пол метра, де чуть глибше, де чуть менше. Покидав я ось 110-ком мантеркой. Пару беру поміняв. Діла нема. Діла нема. В траві риби нема. Виходів немає, активності ноль. Сейчас попробую все-таки укрупнить до канаты и попробую пробыть русляк. Тут есть, как раз есть трава, как граничу, короче, да. с руслом, с течею. тут зараз и будем пробовать тут тришечка есть Затыша по травою, есть засады. Ну, здесь все Буду пробовать комбиновать твич равномерку. такая сейчас. Будем сейчас что-то что, -то, что -то шукать новенькое. Так, ребятухи, есть у нас почин, <laughs> окунь, на канату. Это, конечно, вообще трошак. ну окунь, конечно, это хороший. Ага. Каната, окунь. И на хансина на 105 я окуня ловил. И на канату. Видите, как я э? распетушился. Кстати, кстати, кто-то, походу, ел колысь. Да. Тут его и у него даже пора нема. Тут его жрал. Так что пачин есть. Прошерстил уже кучу. Мест богато. Но толку особо ноль. Ну, упираюсь пока что. Пока еще нервы есть. Так что, чего гаврика мы котам заберем. И продолжаем. Отплываю до таких вот чудесных местяков. Это всем известные Змеевские э, кручи. Ну, подивимся, живет тут щука Да, места, конечно, огненные. Но рыбы что-то нема. в чем проблема. Места красивые, а рыбы нема. Трава только Уже на 160 склада думаю попробую им показать честно упарать тобто ловити там мелкощук от тих всяких полки не хочется може вони тут конечно і есть на крупный угле плювати не хотят я не знаю ну, я плив на канату бума выход ще один шнурочка такого я не знаю грамм 350 может если, если було был выход и все. Видишь, она просто ткнула под лодкой. Я даже, ну, то есть я побачил, почувствовал, но она даже не сила. И все. Биша пока особо, как бы, ничего рассказать. Хочется просто показать красивые места, хотя бы. Если не клеток, хотя бы подивиться, какие класснючие места. Да, песня. Вот он, друзья, кластерчи места. Не знаю, что, это, что то что -то в траву нырнула. Щучка невысокая. Баронес, ну блин, Як она дала просто. Бедный Шнурсон. Да, не повезло тебе, конечно. Ну, дала она, конечно, знатно. Я думал, честно, там хотя бы полтора. Такой подачей. Она просто нырнула сразу в траву. Я даже не успел понять, что там, кто там. Сейчас. 160 мах. 160 мах. Так и вот. Мелко щупель. Мелко щупель. Жопашник. Ладно ну, пустим, бедолагу, ну, такой худый, длинный, я не знаю, ну, грамм это 350, может, может быть, если есть. Давай, друже, потихонечку, не спеша, давай, давай, буль-буль-буль, давай. давай, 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 вот так, красивый, ну, по поп пишу, пишу. пан бережком, пану бережком, погнал. Все, вот это уже лайк, пацаны. Это уже лайк. Как по-украински в подобайка. Подобайка. Ну, что? Уже трошки повеселее начинается. Потихоньку рыбка проклевывается. Окунь был. Не дощук щук был. Так что, возможно, что-то будет ищи. Э, давайте, наверное, сразу расскажу трошки по комплекту, потому что шо скорее всего будет спрашивать наверное был под прошлым видео спрашивал по комплекту катушка Abu Garcia 4K вот. классная катушка палка Шимана Bass XT 1610 Medium Heavy это унцовка, 28 грамм вот такой вот комплектик под условия. все условия. не от моей рукой надо сделать нормальный обзор на всю комплект на свой. Ну, может быть, колысь. Я расчехлюсь. Кстати, если кому-то интересно, что может цепалка, вообще комплектный, пишите в комментариях, интересуйтесь. Если будет прям, ну, если буде интересно вам, я сделаю обзор. Если интересно особо не будет, то смысл мне как бы заморачиваться, терять время на рыбалке. Так що, все залежить от вас, хлопчики. Все. Так, хлопчики, тільки що була така дебела клювака і дуже прикрий схіт. А схід чому? Тому що ось вона пасть, вона просто жахнула в поводок і скрутила його. Я, я думаю вам видно, да? Просто як кажуть парасячий хвостик. І к слову о тому, що... Ось Воблери, флюрокарбон да хлопці, це все бред собачий. Оце б якщо був би тут флюорокарбон, тут, Воблера б вже скоріш за все, не було б. Він би просто поплив, вона б його зрізала нафіг да і все. Який би він там той фліорний був би 0,7 ну, чи якийсь. Це О, моє, ну це моє міні, тобто я так думаю. Так що не грайтесь. Краще... краще она, воно як как красивее, что на бахнула, вы все в облортивый, так что якось так. Да. Я, хлопець, еще один дельский щук. Клевый. Это бы тебе... не обидим. Клюну вина Макс 115. Вот так вот. Маленький шнур. Давай. на ковы тут по коряшкам что-то получается Ну, наконец-то я дождался так правда сейчас буду прыгать на дороге тихо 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 тетя тихо не нервничаем не нервничаем спокойствие идем к папочке не прыгаем к папочке идем оп сейчас мы не... Вот так развернем. Это зараза. На изгибе хотя прыгать. Ладно, подушим чуть-чуть и подушим. Подушим. Сейчас у нас. Подсак я с собой не брал. Давай, разворачивайся, иди сюда. Оп. Тихо тихо, на меня тихо. Оп, есть. Взял и. Ха -ха, взял и. Взял и. И это Только шо, только шел вот тут, то есть прям, прямо все тут. Так аж сама примерно вышла. Тыкнула и мимо нафиг. Я не знаю, как она так ударила. И ушла туда в траву куда-то. А кинулась буквально на 5 метров дальше. И сразу же подача. Сразу же поклевочка, хорошая щучка. Ну, это уже такая. Я думаю, подкило. Опа. Тот же мак. 15. Так. Ну, предлагаю рыбку залажить. Сейчас я весы намастрю. Так. Весы у нас по нулям. Ну, я думаю, под кило где-то. Ну, да. Кило. 995 граммчиков. Вот такая вот тетя хорошая. Все как там она если так такая на спине, непонятно. Ну, это зачет. Короче, рыба нам все равно не надо. Все мы тоже успешно амнистируем. Давай, красоточка. Давай. Давай. Ух ты, вот а стартануло. стартануло. Развлекался. Все. Ну что, хлопцы, теперь стоподняк в подобайка. Я забыл ее сфотографировать на превьюшку. Ладно. В следующий раз,